Привіт, друзі! С вами традиційна програма Екіпаж на первому національному. Сьогодні ми на кольцевої трасі чайка в городі Києві. У нас на тесті ягуар XF». f Посмотрим, що це за кошка. Гармонія у всьому і завжди це лише питання пропорцій. В цьому сенсі в XF я не бачу жодного пробою. По... Зовнішньому дизайну, якщо б мені доручили зробити ескіз XF-а, я б його зробив так само, що найменше, а може би і краще. Ну, правда, не цими руками. На щастя, розробити дизайн XF-а ягуар доручив не мені, а Яну Колему. Не якомусь віртуальному Колему, а саме тому, який породив свого часу Астон Мартін. Я довго дивився на задок, не міг зрозуміти звідки ці мотиви. Пізніше прочитав, і все зійшлося. Астон Мартиновские мотивы. Джеймс Бонд не на пенсии, Джеймс Бонд в отпуске. Потому что все работает в режиме лайтс, но он на чеку. Что же такое Югар Ивсев? -E на выбор один из трех объемов двигателя, это 2,7 турбодизель, 3 литра атмосферник V6, на котором мы сейчас едем, либо 4,2. Это заднеприводный пятиместный седан, достаточно просторный, поскольку длина машины почти 5 метров, колесная база почти 3 метра, ширина почти 2 метра. Такой нормальный, большой, солидный автомобиль, который будет конкурировать на нашем рынке, как и на всех остальных, естественно, в первую очередь с Audi A6, с Mercedes E-класса, с BMW 5 серии, э, с Lexus, ом. безусловно, машина, которая у нас позиционируется как премиум-класс. Э, безусловно, Jaguar относится к той категории марок, э, которые имеют здесь э, совершенно четкого своего покупателя, просто покупатель немножечко боится. А вдруг это Ford? А вдруг сломается? А вдруг заскрипит? А вдруг люди не поймут? Вот с этими... А вдруг Егор боролся как только мог? Теперь надо чего-то делать с имиджем, потому что сейчас самая главная задача ⁇ это понять самому, на какого потребителя рассчитан этот автомобиль, и попытаться убедить этого потребителя в том, что именно на него эта машина рассчитана, для него придумана и именно... В його інтересах здесь сделано все именно так, а не інакше. Ключик є, ключик гарний, легенький. Не Такий, що хочеться його комусь показати, тим більше бачите, що тут написано. Але їм фактично вам ні до чого. Один раз кинули в кишеню в сумку, в порт чи те, з чим виходите по життю, і все, бездротовий, розумний, чіп-ключ. Кладемо сюди. Ну і далі разом зі всім вживає селектор перемикання передач автоматичної коробки. Знаєте, це така еротична фантазія. Он так плавно выезжает, он, он он, он вот вот, вот так вот, вот он выезжает и говорит, извините, возьми, возьми меня. вот По-другому никак это не не проассоциируєш. Возьми меня и включи ту скорость, которая тебе нравится. Один, два. Три. Це я про ваші приховані можливості. А ось тут. Через та сенсорика, треба попасти в точечку, Прицелиться как снайпер, попасти в точечку і відкриється бардачок. А закривати ось так. Пока я не знала каких-то технических характеристик, мне нравилось все, мне нравилось вот там сидеть, регулировать сиденье, наблюдать эту всю электрические вот эти все подводки, наводки, шторки вылезающие, переключатели передач, то есть это все ну просто разрывало мозг, пленило, вот класс, ой, вот а потом, когда я увидела расход бензина на 100 километров, потом когда я услышала цену, 24 литра. Я, друзья мои, поступил умнее, понимаю, что у меня английский Гивар просто. И что у него трехлитровый мотор, я просто не смотрел на расход. Потому что я думаю, что когда ты имеешь автомобиль за 104 тысячи долларов, то он тоже имеет тебя вот этими расходами, вот этими объемами, вот этим вот всем на свете. Вот это даже надо чем-то кормить все. У меня было подозрение, вот когда я впервые увидел под капотом Егор, да, что ну, сюда еще э, душа моториста сюда уже добралась все руки, да. А вот руки дизайнера еще немножечко нет, потому что сейчас модно все это укрывать пластиком. Очень же многие люди плачут именно вот, да, если мы говорим об этой как, кошке, о породе кошечек за родословную, ну, то есть какую-то все-таки. У этого автомобиля она есть. Мне, кстати, по поводу кошки, эта эмблема, я не знаю, она совсем новая или какая-то реинкарнированная старая, но вот когда этот был такой вот ягуар, который куда то прыгает, то, может быть, побоялись параллели с пумой. Нет. Вот когда на руле вот этот мультяшный персонаж пытается тебя сожрать, ты все время, время от времени хочешь что... засунуть ему туда какой-то еды. Подобався парктронік, особливо там, де винесена клавіша його керування, і коли її вмикаєш, коли вмикається функція парктроніка, гучність аудіосистеми падає в половину. Ті враження, що ви можете не почути парктронік. Ну, крім того, що ви почуєте чи не почуєте, вам на екран виводиться картинка з камери заднього огляду. Правда, вона вся така, ну але як каже наш оператор-постановник. Тобі ж не фотографію робити? Мені дійсно не фотографію робити. Ну ось в людському вимірі це виглядає приблизно так. Мені подобається. А вам...